Когда под сердцем зародилось сердце, еще не встретив даже малыша, ты открываешь материнство, дверцу, и понимаешь, ты уже не та, что ты была. Ребенка первый крик, и ты забыла, как тяжело достался этот миг, ведь ты на землю малыша родила, и радость затмевает боль все вмиг. Ты засияешь от его улыбки, когда к тебе протянет ручки сам, о его самом первом слове «мама» расскажешь всем родным и всем друзьям. Ты можешь любоваться им часами и просто слушать его ровный вдох, а иногда бессонными ночами сама заплачешь от своих тревог. Ты вдруг поймешь, твоей любви не хватит, чтобы дитя от всех ошибок оградить, лишь только кровь Христа грехи изгладит и право даст на небе вечно жить. Тебе Бог поручил большое дело быть мамой, христианкой на земле, чтоб ты могла свою живую веру детишкам передать в своей семье. Тебе вручил сам Бог живые души, и так непросто их здесь научить Святого Духа, тихий голос слушать и в жизни по Евангелию жить. Тебе самой нужна так мудрость свыше, чтоб в жизни Иисусу подражать, и для детишек первые основы уроков жизни мудро преподать. Пусть Бог ответит сам на все молитвы, благословляя труд нелегкий мам, чтоб выстоять в проломе в трудной битве и утешение получить сердцам. Ведь может ли быть больше эта радость, чем знать, что дети в истине стоят? Для маминого сердца это сладость, от счастья даже слезы заблестят. Склоняйся, мама, чаще на колени и силой укрепляйся у креста, ведь видит Бог твоей души стремления, и ты для Бога тоже ведь дитя.